смотришь канал Диви, меня зовут Анна и добро пожаловать в мой уголок творчества. Знаешь, я вот живу в обычной квартире, в принципе, как и все, но я всегда мечтала о своем собственном камине. Представь, вечером после работы приходишь, садишься в мягкое кресло, наблюдаешь за огнем и слушаешь потрескивание дров. Супер, да? Но, к сожалению, в квартире настоящий камин никак не поставишь, если только ты не на самом верхнем этаже, но меня это не касается. А на электрокамин, моих средств не хватает. Так вот, что я подумала, а давай-ка сделаем камин собственными руками, из подручных материалов, как мы обычно это делаем. Залезла в интернет, посмотрела, кто как делает камин, переработала информацию для себя и сделала мастер-класс по камину. Да, будем делать просто камин и украшать его всем, что осталось от ремонта. Ну что? Приступаем к творчеству. Смотри, когда ты производишь ремонтные, отделочные либо декоративные работы и используешь при этом молдинг либо плинтус, покрась его предварительно белой водоэмульсионной краской, потому что тогда он будет больше похож на гипсовый, чем на пенопласт, из которого он в принципе и сделан. Вот, посмотри разницу. Вот так вот, в принципе, достаточно просто. Ты можешь сделать свой собственный камин из подручных материалов, даже если ты живешь в обычной квартире. Понравилось? Ставь лайк, делись видео с друзьями, пиши свое мнение в комментариях и почаще заглядывай на мой канал. А с тобой был канал Диви, меня зовут Анна, и я рада была тебя видеть. До встречи!